Ну что, дорогие мои жители, сегодня у нас в гостях уважаемый Сергей Алексеевич Таруто. Он изъявил желание встретиться, поговорить по душам, ну и принять, конечно, какие-то решения. Это наш человек, который будет нам помогать. Вот мы вам раздали кулечки есть, вот такие штучки есть. Одна вот такая штучка, на которой написано. Пожелание. И адрес обратно, чтобы вы получили адрес, адресную помощь. Пожалуйста, кроме разговоров, положите свою лапку, потому что не записано, потеряно. Первое главное достижение, что у нас была самая лучшая команда. Второе, то, что мы сохранили территорию, в том числе ту территорию, по которой мы сейчас ходим и общаемся с жителями. Если бы не было бы нас, то Мариуполь бы, конечно, не был бы защищен. Третье, то, что позиция Донецкого региона постоянно была в центре внимания нашего правительства и администрации президента. Это то, что мы ...постоянно очень жестко отстаивали интересы Донбасса. Почему президент тогда решил, что здесь должен быть новый губернатор? У него концепция, что здесь должны быть военные губернаторы. Поэтому я с этим не согласен, не говорил ему об этом. Здесь нужны хозяйственники, экономисты, управленцы. Сегодня по российскому телевидению постоянно показывают искаженную картину. Каждый день обстреливаются мирные районы боевиками под видом обстрелов со стороны украинской армии и постоянно насаждаются как раз эта ложь. И люди конечно питают огромную ненависть к Украине, потому что они считают, что их обстреливают. Также есть и вина еще украинских властей, когда их лишили пенсии, зарплаты. И государство отказывается помочь в тех районах, где нет контроля украинской власти. Целенаправленно обстреливают, целенаправленно разрушают. Кто уничтожил водовод? Водовод уничтожили боевики, специально расстреливают. Мы его постоянно в течение двух дней восстанавливаем, они постоянно расстреливают. Им нужна картина хаоса. Она только позволит им рассказывать, что здесь украинская власть им не помогает, ее надо ненавидеть. Поэтому это такая целенаправленная стратегия, которая идет к созданию геноцида в их понимании. Потому что это часть вот этой внешней операции, которая происходит сейчас на востоке Украины. С кем вы планируете сотрудничать в новом парламенте? Со всеми здоровыми готовы. силами, которые будут делать реформы. Абсолютно, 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 абсолютно вопрос не стоит. Да? А это сегодня вам показывать? А да. по какому? Yeah. Thank you.